Так, ну что, залезла я в свой цветник первый раз за лето показать Гауру вам. Супер, супер цветочек. Сама перезимовала, причем перезимовала в грунте. Один куст я еще переживала, почему я его не забираю в гараже зимовать. Вот не надо было, потому что все, что я перетащила зимовать в гараж, оно замерзло. Вот это цветет все лето. К слову, сентябрь на дворе. Все лето поливал дождь. Цветничок не пропалывался ни разу. Залезла. Но я думаю, что зря залезла. Потому что тут что попало. Вот эта Вероника. Буду ее отсюда убирать, потому что она мне не нравится. Она заболела каким-то грибком еще в июле. Вся скукожилась. Ну, ее уберу, потому что в саду я не использую никакую химию, брызгать я ее не буду. Цветочки еще я не брызгала, блин. Убираю сейчас отсвечиваю невянник и тысячелистник убрала. Гаура, красотка. У нее еще, смотрите, сколько соцветий, много новеньких, она еще будет цвести. Да, тут у меня, конечно, из цветущих местами невянник отцветает потихонечку из соп. А гаура красотка. Даже вообще обрезать ничего не нужно. Готовится астра. Два вида, я не знаю, какого они цвета. По-моему, одинаково, но оттеночки разные. И очень-очень страшный люпин. Тоже, наверное, надо его отсюда убрать, потому что он такой страшный. Его кто-то ест, кто-то на нем живет. Уберу. Уберу люпин. Вон он. Страшенный. И Веронику. Может быть, если бы она была здорова, то, может быть, она красиво смотрелась. Смотрите, у нее листики какие осенью. Но вот это вот грибковая херобора, вот там она внутри. Это мне не нравится. Так, ну у меня есть еще подумать. Зима еще даст мне время подумать по поводу нее. Кстати, действительно, неплохо бы она смотрелась, да? Так, ладно. Наверное, передумаю ее выбирать. Гаура. Вау. Вау. Люблю, не могу. Да, цветочек, конечно, в конце лета выглядит не очень. Ну и соп до сих пор кормит пчелок и шмелей. Молодец. Если бы я, конечно, залазила сюда почаще, убирала сорняки, было бы, наверное, получше. Но у нас малоуходный сад, как бы. Надеюсь, этой зимой она перезимовала. О, господи, там какие-то появились опять доски. Надеюсь, она этой зимой перезимует снова. Я ее поделю. И она у меня появится еще где-нибудь, такая красотка. А тут жужжат.